Всем привет! Вы на канале One Game. С вами Таня и Саня. И куда мы сейчас направляемся? На костер! Сегодня будет большой костер. Сказали принести пиломатериалы. Вот мы тащим пиломатериалы. Плюс мы везем пиломатериалы. Наш еще один, так сказать, коллега любезно предоставил свой транспорт. Пойдем. Пиломатериалы, да. Говоря, эти все деревяшки я нашел. Да, их нашел Даня. А вот эту? Причем на прошлой неделе, да? Да. Я им молодец. Я их там две кучки. А большую я нашел. Не, большой Даня нашел. И маленькую тоже. Большой костер будет посвящен, кажется, дню... Какому? Дню огня, по-моему, да? И это ежегодное мероприятие. Нам переходить дорогу надо. О, деревяшки. Не надо, нам больше деревяшек. А то мы просто их не утащим, Дань. Этот костер должен был состояться на прошлой неделе, но он не состоялся из-за очень сильных ветров, которые были неожиданно. Хотя мероприятие проводится ежегодно, в этот раз его немножечко перенесли. Мы, правда, думали, что его отменят вообще. Было вначале обидно, потому что мы нашли такие классные деревяшки. Правда, очень тяжелые, я не знаю, как Стас ее тащит. Вот такое у нас классное оливковое дерево растет на кругу. Такой вид на каньон вечерний у нас открывается. Правда, прям в глаза солнца садящееся. Ребята волокут пиломатериалы. А что делать, Стас? Да, ни на что почти хочет. Хотите устраивать костер? Ага. Да. Тащите бревна. Я вот такие вот. Да, я вас вообще нашел, конечно. Кстати, мы тут свалились. Вот здесь должно быть, по идее. Здесь, да, там можно было через детский садик вот так вот пройти. Вон, кстати, там начинается вот этот пустырь. По-моему, кроме вашего класса никого больше и нету. По-моему, кроме их класса больше никого и нет. Стас! Вон, вон! Вон, это его друзья. Дань, ты куда его тащишь? Дань, ты куда его тащишь? На нем сидеть надо, Даня, не сжигать. Тащи обратно. Тащи обратно. Кати его, как мячик. Даня, сжигание мебели вообще-то это не очень хорошо. Да, дорогой, себе. Андрей, он собирается пень сжечь. Не надо, тебе сказали. Кати к дереву обратно. Дань, ну-ка встань. Смотри на меня. Кати к дереву. Кати к дереву. Все, давай, разворачивайся и кати к дереву. Вот, по прямому назначению, да, Дань? Вот сиди и любуйся.
Даня, это практически Hot Wheels. Трек Hot Wheels своими руками. Можно мне? Не, дай. Ну, конечно, это из лакомина. Дай. Ой, колесо. Колесо отпало. Колесо у нас отпало. Prima 6. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, Thank you.